привет! Сегодня я буду снимать, как я буду делать вот такой слайм. Давай. Я сейчас уберу это. Ой, тут еще одна. Вот, две. Сначала надо одеть перчатки. Yes. Давай. Вот. Я делаю теперь перчатки. Дальше что? Делаю. Так, это что у нас? Активатор. Это активатор надо в конце. Вот клеим. Вот у нас тут красители, а тут клеим вот такие. Тут разное можно добавить. Я сейчас все. Возьми любой клей. А? Это 3 вида клея. Они все разные. Слайма. Давай я после слайма. Наливай в стаканчик. Она сама не может, она здесь написана схема. Ну да. Здесь? Нет. Хорошо. Давай чуть-чуть вначале попробуем. Потом еще большой сделаешь. Теперь возьми любой краситель. Теперь возьми любой краситель. Хочу розовый, я розовый хочу. Будущий слайм возьми, перелей его в контейнер. Выбери любой краситель. Краситель И перец. открою, я не могу встречать, как я сделаю это с мамой. Вот у нас тут лежит чуть-чуть. И добавить надо чуть-чуть краситель. Ну, чуть-чуть только досыпать, чтобы остался. Сейчас попробуй маленький вначале сделать. Вот столько? Да. Все достаточно. Положи его сюда обратно. Вот, я решила сделать розовый. Так, теперь возьми палочку. И перемешать, да? И перемешать. Жижа какая. Тщательно перемешивать. Возьми мерный стаканчик и отмерь 18 мл активатора. А у нас здесь возьми активатор, вот он. Активатор. 18 давай, тебе сразу сюда. Да, сейчас. Сколько капель? 18. Активатор это обязательно. Ну, я не знаю, чуть поменьше положь, это не хватит. Все тщательно перемешиваем. Перелей активатор в контейнер для смешивания. Тщательно перемешай полученный состав до полного растворения. Достаем маме из контейнера. Так, надо побольше тебе положить клей. Давай. Давай. Да, народной массы надо. Че все обтекает? Ну, аккуратно. Ну и стараюсь. Вот у нас все получается. Розовая какая-то жижа. Тоже попробую. Я не могу что-то. Видишь она? Да уж. Обязательно перчатки такие большие. Давай. Тщательно перемешиваем очень тщательно. У меня есть еще много клеев. И этот клей для флаффи, слайма, перед использованием хорошо взболтать. Сейчас мы не взболтали, конечно. Читать надо было. Вот все по инструкции надо делать. Все.
Видишь, мама, клей что-то прилипает. Как палочки. Но что-то пойдет не так, мне кажется. И слайм будет. Есть для слизи, есть для слайма. Надо было для слайма сделать, а не для класса слайма. Ну ладно, как получится, постараемся делать. Клей прилипает к палочке. Очень жаль. Можно теперь перемешивать в руках уже? Можно уже перемешивать? Попробуй в руки взять. Да. Нет, тогда давай сюда брать. Что-то прилипает. Подожди. Больше что-то ничего. Может быть, активатор еще добавить? Нет. Да. Вообще у меня вот такие руки вообще. Посмотрите, у нас... Вот, смотрите, у нас тут остались желтые и зеленые. Клей для слизи и клей для флис. Вот, какая-то бумажечка. Бумажечка какая-то. Трубочка для... У тебя есть там трубочка для набивания пузырей? Нет тут у меня никакой трубочки. Вообще никакой нет. Только палочка и активатор. Вот. Тщательно читаем активатор. Клей и клей. Ну, как будто бы вот это вот и есть. Да? Ой. Что-то как мыло, мне кажется. Ну, потому что это для флаффи слайма. Он к перчаткам прилипает. Смотрите, он к перчаткам. Не сними перчатки. Ой. Что я помою руки. Вау, оно вообще так хорошо. Не тянется вообще. Вообще просто класс. Может быть, еще для слизи или для слайма делать. Как это? Мне кажется, для слайма. Главное это сделать. Вот у меня уже какой слайм. Ну, он маленький, конечно. Но посмотрю, как он сейчас кликает. Сейчас посмотрю. Я отдельно видео приведу с такими слаймами. Но я буду дальше делать все слаймы. Если вы хотите много слаймов, чтобы я сделала еще слизи и слайм, то тогда обязательно совсем много лайков. Сейчас мы будем пробовать что-то делать. Ну, так вот такой вот слаймик розовый слайм. И жидкость какая-то тут осталась.
мы все по инструкции уже все поделали. Он должен тянуться очень хорошо. Да уж. Вот что получилось. Ну, вот такой вот слаймик получился. Я дальше буду делать слаймы. Ну, а на сегодня все. Всем удачи, всем пока-пока. Вот такой у меня слайм получился. Я приведу отдельное видео, чтобы показать, как у меня получились другие слаймы. Ну, на сегодня все. Всем удачи, всем пока-пока. Пока.